Святый, наполняй меня, докранися до моих очей и укажу, докранися моих устов и промолвлю прославление, докранися моего сердца и очисти. Хай Твой Дух Святый наполняет меня. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I z Ducha chwali. Święta i msza, Batymnia, a świętym Archaniołem Michale, molim się o wszystkich intencji, które przedstawiam, a tak samo tych, które nosimy w głębi swojego serca, a dajuszy każdego podopieku świętego Archanioła Michała, bronił nas od wszego złego i wypraszał potrzebne łaski u walce w zmaganiach za złą w współczesnym świecie. Pierwosi za nasze grafika napisz czystym serca, z łaski wytują najświętniejszą błahę. Panie, Ty posłany zdrowic skruszonych sercem, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty siedzisz praworucz Ojca zastępowca za nas, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Panie, jaki będzie sądzić żywych i powiatłych, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Niechaj zmiłuje się nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, modlę się. Prawieczny Boże, Ty z dziewostnej mądrością wyznaczania obowiązkiem, prosimy Cię, niechaj nasze życiowe zawiedzą w sobie jak połowa i uczaniowy, jakie miasto nas mążem stawiał w niebie, wraz Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żywie i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg pracuj się w jaki wieczny ja. Amen. Czytanie Księgi Liczby. W tych dni Mariam i Aaron narzekali na Moisieja za żonczyny Efiopii, bo on żenił się z Efiopów i kazali, czy tylko z Moisiejem говорил Pan, czy on говорил tak samo z nami, i почуł Pan это. Моисей же был великим мстительным человеком, больше за всех людей на поверхности земли. И нечеканно Пан сказал Моисею, Аарону и Мирьям: «Придите утроих в шатер под камень». И пошли они утроих. А Пан сошел в облачном ступе и стал в правоходе в шатер и покликал Аарона и Мирьям. И они обода вышли наперед. После сказал: «Теперь слухайте мое слово. Коли будет у вас пророк, то я, Пан, з'явлюсь ему у башни. Я буду говорить ему в сне, але не это с Моисеем, слугой моим, верным во всем моим доме. Я говорю с ним у тла и ясно, а не загадками, и он бачит образ Пана. То чему ж вы не боитесь нарекать на Моисея, слугу моего? И распалюсь гнев Пана супротив, и он отошел, и облако отступилось от шатра. И вось Мирьям стала белая, як снег, от проказы. А Аарон повернулся до ее и убачив, что она стала прокаженной. Тогда Аарон сказал Моисею: «Прошу тебя, господар мой, не складай на нас грех, яким мы неразумно згрішили. Нехай не буде вона, як мертве дитя, що виходить з лони маті своєї на полу гнилої». Тогда Моисей вскрикнул до Пана, кажучи: «Боже, прошу тебя, оздорови ее». Это Слово Божие.
и одновила мне трепалы духу. Не откинь меня своего плеча, и не позбавь меня Духа Твоего Святого. Смилуйся над нами, Боже, волны страшны. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Разве ты Сын Божий, ты владыка Израиля? Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia według Macieja. Chwała Tobie, Panie. Коли натовп был накормленный, Иисус одразу же загадал учням своим сесть в учебе и перекреститься на другий бок перед им, поколь он отпустит народ. Отпустивший народ, он поднялся на гору помолиться у самоте. Коли настал вечер, заставался там один. Tymczasem człowiek już nadstawiał wierą i kidał jego chwalami, bo wiatr był suprasilny. U czwartej już wartu nocy Jezus przyszedł do ich idący po morzu, a uczni uważawszy, jak on idzie po morzu, spałowali się i kazali wygrać. I od strachu zakrzyczali, ale Jezus od razu zaговорил z nimi i сказал: "Будьте odważnymi, это я, не бойтесь". Петр сказал ему в отказ: "Пане, коли это ты, загадай мне идти до тебе по воде". И он же сказал: "Иди". Вышедший с човна, Петр почал идти по воде и подошел до Иисуса. Але, убачивший мощный ветер, сполохался и почал тонуть. Закричал: "Пане, ратуй меня". Иисус одразу же протянул руку, схватил его и сказал ему: "Маловерный, чему засомневался ты? Коли увайшли яны у човен, ветер стих. А ты, кто был у човне, поклонились ему и сказали: "Ты сапраўды Сын Божий". Переправившися, яны прибыли у землю Генезарет. Коли ж люди з этой околицы познали Иисуса, яны разнесли вестку по всей этой околице и приносили до его всех хворых, и просили его, как хоть дотронуться до краю вод платки его. И все, кто дотронулся, были оздоровлены. Это слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Сядьте, ласка. Сегодня маем шмат цудов Иисуса Христа, когда будем читать Святое Писание, это заправды Иисус Христос, подтверждая свою боскость цудами. Это было потребно для чего? Как Иисус Христос показал, что является Богом мира. Это было потребно для того, как поверили, что Он является Сыном Божьим. Это две разные речи. Бо Иисус Христос приходит у теле людском ровный человеку и ровный так само Богу. 1 плюс 1 равняется 1. Вот так можно было бы сказать у житті Иисуса Христа. Маємо човен, в яким пливуть учні Ісуса Христа, чуємо, що вітер противний. Чому? Бо коли чоловік не має у житті Пана Бога, то всі справи, які так моцно десь намагаються, починають придушувати чоловіка. Говорю, все, часто ми говоримо: Бог оставив нас. Бог нас покинув в наших справах, не хоче трушиться, Бог покинув их там и так далее. Это уточнение для этого, что все противно, все против тебя идет, все против течения. Ты можешь махать, крутить, как ездил часами на велосипеде, и великий ветер, то
сапраўды, хоць это было з горкі, але трэба было круціць. Не будзеш круціць велосипедом з горкі, то нават остановишься, якая бы там горка не была. Як бы ты не положился на этом велосипеде, какой ты ветер тебе в какие-то способ, а не нам, все равно сила тяжелой ветра намного больше. Это и есть уже типа. Czasami my tak крутим naszym życiu, a my na miejscu. I czuję, że to czwarty już warto nocy Jezus przyszedł do ich idący po morzu. A uczni upatrzyli, jak to idzie. I spalowali się. No, my wiemy często tak samo szukają i prosimy Panie Jezu, przyjdź nam допомагати в tej sprawie. Panie Jezu, nam tutaj оздорови, kogoś наверни. I kiedy Jezus Chrystus przychodzi, to można spalować. Он зробить, а все по-своему. Все так, как человек 10 в этом жизни не загубился. И это может быть болюче, это может быть вельми тяжко, вельми неприемно. И мы маем обучено, что они так само не читали. Хоть думали про Пана Иисуса, как он был, может ветра не было, может там помог рачти, условить и так далее. Но так по-человечему лучше так само думали, какую Иисус Христос дать ему место. Хороший, здоровый мужик взял бы этим словом, и шел, и плыли. А тут кажется, Иисус Христос, да идите по воде. Странно? Не странно, но Пан Иисус приходит не с того Бога, куда что-то начинает. Не в этой момент, когда нам потребно. Мы можем молиться, просить. Когда я был у навитяти, у семинарии, довольно часто, а отец духовный, а самая лекционист полтора говорит, будьте осторожны, что обещается вам Богу. Будьте внимательны, зашмат не обещайте. Только если Пан Бог прийде, как это узнать. И может быть сегодня, когда люди такие амбитные, хочется развиваться духовно, войти в какую-то ступень этой комнаты духовной, в том моменте от вас это все есть. Пан Бог скажет, что ты обещал. Но теперь раздайте правознательство. Поэтому мы так само довольно часто чекаем чогось Пана, молимся і не отримовуємо. Може і сьогодні, може через 3 роки, може через 5 років. Пан Єсус прийде нам дати те, що Він просив. Тоді ми скажемо, що Пан Єсус не нам було потрібно вчора, сьогодні ж ні. Ну ні. Пан Єсус, Бог, Він завжди актуальний. Він не забавка, не маріонетка, не фокус-фокус, який ви хочете вчитися, він якраз вивчив в эту хвилину. Ах, так было. Так, вы думаете, что вы все было бы шмат людей? Поглядите, что до Иисуса шмат грабилось людей. Приходило ко мне, сегодня мы чули, как доконаться до его шатов, чему мы хотели оздоровления. А коли крыжовали, бичевали, и все кричали на крыш, и ты их оздоровлял, на крыш, прячь, иди вон отсюда. Нам ты не потребно. И так же самое уже идти человек. Когда здесь має свої плани, і плани може в якийсь спосіб життя полагати, то вони можуть йти далі, що не псуєш тільки плани. Я мало помарю, що поеду сюда, то вони говорять, що тут якась урочистість, урочистий костюм. А там немає костюма. Як це так? Скажи мені, пане Єсу. Проще, як і ми. По-перше, так як в сьогоднішній Євангелії. У нашій човні життя зображали Пана Ісуса, усіх наших справ, как это не было супроть нас, а как Он Бог зображав. Czyli как мы завжди робили, знак крижа, як на вулиці. Перед початком праці дуже важливо. Ну і знак крижа принамся на скончання праці спасения Пану Богу, за то, что Он дозволил нам это. По-другому, когда Пан Ісус прийде, как мы не полопаемся, что лучше поменять наши планы. Мы тоже говорим, что эту справу можно забить намного легче. Вы глядите, лучше змагались против ветра, а не утка. По-третье, как мы так само хотели, можно поверить, иметь такую самую веру, как на початке имел веру Петр. Пане, говорит, а ты скажи, как я пришел в воде. Как мы имеем такую веру, что справді Бог нам так само шмат дає. И опошнее, как мы не хотели докрываться до шапки Иисуса Христа,
dla cudów, ale dla naszego narodu. Wraz z zastupnictwa świętego Archanioła Johana wzniesią na usiłach Boga nasze wspólne prośby i modlitwy. Modlę się z как нарушена ему улана, отпущение грехов за день жила установления в свете, справа на спокойно, просим. Wysłuchaj nas, Za Panie. świętego Ojca, pierwiennika świętego Piotra, jego świadczenia, jego patrynka i dla wszystkich bratów w świecie, prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. За людей, які докарают сумление, когда не знайшли справді спокою в сакраменті покаяння, Тебе просимо. Wysłuchaj nas, Panie. За всіх тих, кому сьогодні молимося під час цієї святої мши, отдаючи їх подати святого Архангела Михайла, як виносимо потребні Божої ласки, і так само життя вічне, Тебе просимо. Wysłuchaj nas, Panie. За нас, присутних на этой святой мши, как мы умели пробачать іншим, так и пробачай нам Бог. Тебе просим. Wysłuchaj nas, Panie. Всемогутний Боже, отдай нам свою ласку и любовь, бо без Тебе мы не можем ничего учинить раз Христа, Пана нашего. Молитесь, как мою и вашу Иордану принял Бог, Отец Всемогутный. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiary swoich, na prosławienie i chwałę imienia swego, a tak samo nechaj zna i всему Kościołu swego. Всемогутный Боже, мы складаем Тебе отряды прославления и покорности просим. Нехай святые ангелы занесут Тебе величие Твое. Прими его ласкавый прийти нас на вечное расположение, образ Христа Пана нашего. Amen. Pan z Wami, I z duchem Twoim u góry serce, uznosi na Pana. a dziękuję Panu Bogu naszemu. Wolna wyda i sprawiedliwa. Zaprawdę godna wyda i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, jak my, Tobie, Święty Ojcze, zawsiody i всюди składali podzięku. И как мы обвещали Твою хвалу, якая тяя ангелов и архангелов, конечно, даем Машару ангелов и Христовым, то прославляем Твою досконалость и могутность, и высшее родство и годность небесных духов, świadczyć нам, что Ты бесконечный и годный любовью больше за все створения. Мы с радостью долучаем свои голосы к хору ангелов, и проспана нашего Иисуса Христа, прославляем Твой велич, разом с ними ускликаючи. Święty, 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 Pan Bóg wszechmogutny, nieba i земля, повія хвали Твоей, казала на вершиня, благословенный Той, кто приходит в имя. Zaprawdę Boże, Ty święty, krywica wszelakiej świętości. Tam prosił Ciebie, a świeci, Twoje dary, krasą Ducha Twojego, aby stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, udział chleb i podzięku Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Wierzycie i jeszcze zgadzał się, bo to jest ciało mojego, jakie za was będzie wydane.
po wieczerzy ujrzał kielich, znów Tobie podziałku składając, podał swoim uczniom każący. Bierajcie i pijcie z jego się. Bo это есть киелих крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, делая на отпущение грехов. Это чините на мою память. Это великая таемница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыща в хвале. Wspominając śmierć związku powstania Twojego Syna, kieruję Tobie, Panie, chleb życiami, kielich spowolenia, dziękuję, że uczynił nas wolnymi, stajać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Тебя, великопущих нас, скрывающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал давно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеян по всем свете, удостоная его любовь разом с Папом нашим, Львом, Biskupом нашим, Юзефом и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, которые поснули надеясь на воскрешение, и про всех, кто в власти Твоей отошел с этого свету, и дозволь ему бачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, zmiłujcie nad siebie nami, jak my zasłużyli udziału życie wieczne, w jedności z Najświętszego Narodzica i Panny Maryi, ze świętym Józefem i Jewranika, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, siostrą Faustyną i всеми świętymi, które sprawiedliwie upodobali się Tobie, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебя, przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Przez Chrysta, z Chrystom i u Chrystie, Tobie Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia Wasza i chwała, prazu się wieki wieczny, molim się, Dajca Niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, дароваши нам милосердности Твоей, как мы были за все вольны от греху, и заховали всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прийти Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы сходно с Твоей волей, а дарить его с упокоем и едностью, и живешь и благодаришь на веки вечные. С упокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак судового. Jaki darujesz na siebie, grzechy synu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki darujesz na siebie, grzechy synu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy synów, a dary nas upakuj. Ось радар Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечерю Божию. Пане, я не варты, как ты вошел до меня, але скажи только слово,
и будьте оздоровлена душа моя. Пане добрий ти, будь наставлений повсюди косьола, бо так безгрішно ти полюбив нас, безгрішно ти полюбив нас. Ти помог на пустыне Божа, как вышля куда небо силы вели, ты манась нам от травников голодных, для tych, что вечно мы с тобой хотели. Пане добрый ответ, будь прославленный повсюду косёла, бо так безгрешно ты полюбил нас, безгрешно ты полюбил нас. Молимся. Милосердный Боже, покорно Тебе просим, как умацованные небесным хлебом поднадеянная векой Твоих святых ангелами шли наперед шляхом славления образ Христа нашего. Аминь. Святый Архангел Михаил, Держи нас в злохании, будь нам обороной, супроть покусы и пастырь злого духа. Покорно просим, не отдай вознишить помог, а ты, княже войска небесного, могутностью Божией, скинь пекло шабана и лиши злых духов, якие нас будут устроить во свете. Аминь. Отдавай святейшего Сына, Пане и Боже наш, Ты один Откупитель человечества. Сегодня мы долучаемся до хора Ваневских дякуем Тобі за життя благословенного Бронислава Маркевича і ту справу, яку йому надав подателю святого Архангела Михаила. Сегодня с его допомогой мы правильно открыться и принять от Тебе свободу, яку можем отримать про свою Богу смерть и воскресение.
Choć my bezперапынна павінны весці бяскроўную барацьбу з сіламі цемры, Ты сам в Евхаристии приносишь нам оздоровление и вызволение от моцы злого. Просим Тебя, учини, как мы были здольны отрекиться от злого духа и всего того, что тримає у неволі нас, наших близких и наш народ. Пане Єсу, Ты сказал, «Придите до меня все спрацованные и обтяжанные, и я спокою вас». Нездоровым потребны лекарь, а не хворым. Просим Тебе Твоей милосердности, просим об оздоровлении наших душев и тел. Для Тебя, Иисус, нема немагчимого. Ты сказал, когда Сын вызволить вас, будете соправды свободными. Ты принес новую свободу Духу Святым. Ты ведаешь, что нам болит, что нас мучает, зневоляя, непокой, засмучание. Ты видишь наши залежности и грешные книжки. Пане, Ты все ведаешь, Ты взял на себе наши хворобы и слабости. Ты володар милосердности. Взглянь на нас и на тих, кого мы приносим Тебе у наших сердцах, але так само представляем подчас сьогоднішньої святої мши. Ми віримо у могутнє заступництво святого Архангела Михайла, який особливим чином тепер знаходиться побач з нами у знак этой фігури, а який єсть завжди перед тобою. Князю небесний, молися за нас у годину і в эту хвилину Божої ласки. Пане Єсу, Збавитель, пайшли своего Духа Святого у минулое и будущее, по наших почуттям, страхам, глубину наших сердц, вызволи, оздорови, сутешь, умацуй нас. Пане, Той, кого Ты любишь, хворея, тая, якую Ты любишь, хворея. Приди, Пане, верим Тебе, доверяем Тебе, просим Тебе, выслухай, Пане, просьбы наших сердцев. Об вызволении от духа безбожности, немощи, сомнения и безнадежности. Прав заступництва святого Архангела Михайла покорно и доверчиво просим. Выслухай нас, Пане. За людей, здеволенных духом страху, роспачи, депрессии и думок про самозабойство. Прав заступництва святого Архангела Михайла покорно и доверчиво просим. Выслухай нас, Пане. За тих, хто знаходиться в залежності від наркотиків, алкоголю, лекарів чи тютюну. Прав заступництва святого Архангела Михайла покорно и доверчиво просим. Выслухай нас, Пане. За людей, залежних від азартних гульнів, порнографії і всіляких проявів нечистості тіла і серця. Прав заступництва святого Архангела Михайла покорно и доверчиво просим. Выслухай нас, Пане. За людей, залежних від телебачення, інтернету, комп'ютерних гульнів, телефонів. Прав заступництва святого Архангела Михайла покорно и доверчиво просим. Выслухай нас, Пане. За зневоленных духом трансгенерализму и поразмерной активности за кошт духовного и семейного жития. Прав заступництва святого Архангела Михайла покорно и доверчиво просим. Выслухай нас, Пане. За зневоленных ненавистью, помстливостью, злопамятством, злоданием и безликостностью. Прав заступництва святого Архангела Михайла покорно и доверчиво просим. Выслухай нас, Пане. За тих, хто поддається духу хлусні, ошуканства, криводушності і несправедливості. Прав заступництва святого Архангела Михайла покорно і доверчиво просим. Выслухай нас, Пане. За тих, хто залежить від віри у забобони, кривді, астрологію, магію, яснобачення, ворожбу і хрестові. Прав заступництва святого Архангела Михайла покорно і доверчиво просим. Выслухай нас, Пане. За тих, хто подпорядкований духу пихи, зайнятості, паневаристості, егоїзму і гоноривості серця, прав заступництва святого Архангела Михайла покорно і доверчиво просим. Выслухай нас, Пане. За зневолених проходитостю грошей і матеріальних добротів, прав заступництва святого Архангела Михайла покорно і доверчиво просим. Выслухай нас, Пане. Об вызволении людей, які подпорядковані духу злості, ляноти, гневу, неумеркованості у їжі і питті. Прав заступництва святого Архангела Михайла покорно і доверчиво просим. Выслухай нас, Пане.
a w swobodzie serca dla naszych bliskich, mężów, żonach, dzieci, bratów, sióstr i wszystkich rodnych. Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała Pokorna i Nawiernego prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. za zniewolennych грехами моления, обговорами, похлябствами, плетками, подманными подозрениями и осуждениями. Вraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała Pokorna i Nawiernego prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. a w swobodzie serca udzielcie darów i всіх консекрованных особов, які присвятили своє життя служенню Богу. Вraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała Pokorna i Nawiernego prosimy, Wysłuchaj nas, за Panie. нашою парафією молитовної групи і супольності. Вraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała Pokorna i Nawiernego prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. об вызволении от деяния злого духа для тех, кто является ворогом Христа, Костела Божьего закона и поширяет равенство. Вraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała Pokorna i Nawiernego prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. za naszych nieprzyjaciół, za tych, kto nas pokrzywdził. Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała Pokorna i Nawiernego prosimy, Wysłuchaj nas, za Panie. wszystkich nas tu присутних, об оздоровлении наших душов и тел от духовных, психичных и физических хвороб. Вraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała Pokorna i Nawiernego prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. Święty Boże, święty mocny, święty nieświadomy, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieświadomy, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieświadomy, zmiłuj się nad nami. Od pożaru, głodu, wojny i zarazy, barani nas Boże. Od rakowa i niesmaczana śmierci, ścieraży nas Boże. My grzeszny ja, Ciebie Boga prosi, wysłuchaj nas Boże. Tajemniczu ruch sakramenta, otwieraj patrzcie na siebie, tracić moc caroje Pana, Bożą nowy zapawienie, co narodzą nie tłumaczyć, światło wiery wija się, powietrzna nauka Ojcy, prosławienie i chwała i Ojcu i Synu razem, Ojcu wieczna dla życia, Duchu, co na nich nachodzi, Ojcu wieczna dla nas święta. Amen. Молимся. Boże, Ty w najświętniejszym sakramencie zaginął nam chwali swojej Bogi. Prosimy Ciebie, zapomaży nam tak uszanować Ciebie tajemnicy Twojego ciała i krwi, jak my zawsze odczuwali zewnątrz Twojego odkupienia. I jaki żyjesz w rodary z Bogiem Ojcem jedności Ducha Świętego, Bóg wraz u Ciebie, jak i wieczny ja. Amen.
нами прославленный, наисвятейший сакрамен, наш небесный тестамент, будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамен, наш небесный тестамент, будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамен, наш небесный тестамент, будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамен, наш небесный тестамент. И святый наш Николай,